Ее мысли только о тебе. Кто же это? Давай посмотрим вместе новый расклад Таро для мужчин. Как всегда, с вами Вика. Настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личные расклады и на диагностику негатива телефон под видео. Знаете, в вашей жизни сейчас вот мне показано, что вот как будто вот какой-то холод, пустота. Это может быть пустота в душе, пустота вообще по вашим ощущениям. Это может быть холод, даже если вы, допустим, живете с женщиной, но вы чувствуете тотальный холод. Это одиночество вдвоем. Вы можете чувствовать себя ненужным, даже будучи в отношениях. Вы понимаете, ну я сейчас говорю, да, у кого срезонируют, допустим, отношения, которые есть сейчас, вы можете понимать, что эти отношения мертвы. Вы понимаете, что вы уже утратили эту женщину, что в нормальной семье не может такого быть, да? Вы себя как будто готовите вот морально, внутренне, да, к разрыву. Вам это тяжело. Для вас это будет, ну, такой довольно сильной травмой, но жить в таком холоде вы дальше не хотите и не будете. Причем вы сами уже понимаете, что вы внутренне готовы поставить точку в этих отношениях. Возможно, у кого-то проиграется, что такая ситуация уже была, да, просто я вам ее описываю. Вы человек, который вообще не терпит холода. Вы сами очень такой горячий, вы дарящий свет. Вам очень важно чувствовать взаимность. Вы человек, который, вы знаете, вы помните все до всяких, я не знаю, до мелочей просто. Вы очень благодарный человек, и если кто-то когда-нибудь протянул вам, может быть, руку помощи, может быть, поддержал вас словом, делом, там, советом, финансами, всем чем угодно, вы будете благодарны просто до конца жизни этому человеку. Вы очень эмпатичный, вы очень такой душевный, сострадательный. Вы, знаете, вот вы много чего теряли в своей жизни, и это были и люди, и какие-то, может быть, материальные вещи, да, какие-то ценности вы могли терять, да, у кого-то может проиграться даже, ну, вплоть, ну, то ли пожар, вот какая-то сложная такая история, да, когда вы, может быть, все имущество потеряли, либо еще какие-то такие, знаете, катаклизмы в вашей жизни. Но тем не менее вы остались человеком и продолжаете дарить свое тепло другим. Хотя иногда хочется волком выть, да, потому что далеко не всегда вы видите и получаете тепло в ответ. Это главная такая проблема. Вы довольно умный человек, вы начитанный, вы очень интересный собеседник, вы вот всю жизнь как будто развиваетесь, да, у вас может быть своя библиотека, вы можете смотреть много каких-то фильмов, там, передач познавательных, либо в интернете что-то искать, читать, да, но с вами очень интересно, с вами можно поговорить на любую тему, и, в общем-то, вы можете и дать какой-то отдельный совет, вы можете рассказать какую-то интересную историю, какие-то интересные факты, может быть, ну, по поводу той или иной ситуации, либо же там, ну, если касается, к примеру, вот о какой-то планете вы можете поговорить, там, о каких-то там морях, океанах, ледниках. То есть вот только заходит речь о чем-то, да, в этой жизни. Вы всегда можете какими-то фактами очень легко так жонглировать просто. И, ну, действительно цепляете своей эрудицией окружающих людей. С вами просто интересно. Вот просто залипают люди возле вас. Но вы часто живете в иллюзиях. Знаете, вот несмотря на то, что да, вы такой вроде и умный, вы добрый, ну, то есть у вас много позитивных качеств, но часто питаете иллюзии, особенно по поводу женщин, по поводу дома, по поводу отношений. Вы себе как будто рисуете какую-то идеальную такую картинку, которая, к сожалению, потом на практике рассыпается. Вы видите, как правило, вот даже в окружении, если вот, ну, возьмем холостяков, да, потому что, опять же, не все женатые среди вас.
Вы видите все больше в своем окружении каких-то продуманных женщин, вас это очень огорчает. Вы видите корыстность какую-то, да, вы видите предательство, вы видите это не только на своем примере, а вообще так на друзьях, приятелях, знакомых, на тех историях, которые вы видите, слышите. И наступает некое разочарование в женщинах. Вы начинаете злиться даже сами на себя, да, и думаете, ну, вот что мне делать, да, с таким вот злым, агрессивным миром, что мне делать, да, вот если я такой, да, я добряк, я эмпатичный, я всегда чем могу, помогу, но как мне взаимодействовать с этими людьми, которые не дают мне того тепла, которое я хочу получить и то, что я заслуживаю. Поэтому ощущение бывает у вас разное. Бывает ощущение, что особенно это касается тех из вас, которые вот свободны в принципе. Может быть такая легкая паника, может быть состояние опущенных рук, что ну где мне найти нормальную женщину, если все вокруг продуманные, всем подавая денежки, машины, квартиры, самолеты, пароходы и так далее. Поэтому можете даже немножко закрываться, можете периодами отдаляться, но тем не менее ваша суть не меняется. Вы как человек остаетесь верным своему слову, вы остаетесь порядочным, вы остаетесь просто классным. Ну, давайте-ка смотреть, что же за женщина пришла к вам на расклад, что ее мысли только о вас. Так, что это за женщина? Мне почему-то хочется ее назвать, ну такой королек птичка певчая, да? Во-первых, у нее может быть очень такой классный звонкий голосок. У нее может быть, ну такая какая-то энергетика легкости, ускользающая такая, знаете, вот ощущение, что эта женщина, она вроде с тобой, но она ускользает. Это очень цепляет, это очень интригует. Она яркая, она цепляющая, она себя ведет так, что вам хочется бежать за ней. Это женщина, которая, в общем-то, опять же, я описываю так, что вы можете ее многие знать. У кого-то это проиграется и в дальнейшем, да, то есть это может быть новое знакомство, поскольку это общий расклад. Это женщина, за которой, может быть, вам уже хочется бежать, да, если вы, допустим, знаете ее. Она веселая, она моложе вас 100%, она скорее будет светловолосая, она яркая, ну, то есть я сейчас пытаюсь уловить, да, чтобы вам описать немножко ее. Она может носить какие-то яркие вещи, либо аксессуары, там сережки, заколочки, вот в таком плане. Она может так очень заливисто, как-то ярко и заразно смеяться. Вот когда она смеется, смеются все. Вы, возможно, даже уже заметили эту женщину, кто-то из вас с ней точно может уже, ну так, заигрывать, так, немножко глаз могли на нее положить, но еще, ну как-то медленно вы продвигаетесь. У кого-то, ребят, не забывайте переворачивать на себя, эта ситуация может появиться в будущем, не забывайте. Знаете, вот вы как будто сами стопорите эту ситуацию сближения с ней. Вы чувствуете ее симпатию, вы чувствуете ее флирт, вы чувствуете, что эта женщина вот каким-то образом тянется к вам. Она может у вас просить совета периодически. Она может где-то мелькать у вас перед глазами вроде бы как случайно, но это совсем не случайно. Но, опять же, вы себя можете накручивать из-за своего негативного опыта. У страха глаза велики, как говорится. Вы можете понимать, что да, к ней тянет с одной стороны, но с другой стороны я сам себя ограничиваю, я себя стопорю, чтобы не торопить события, чтобы как-то вот к ней присматриваться, чтобы потихонечку все развивалось. Вам кажется, что вот вы сами себе будете искать проблему, да, если вы очень, ну, вернее, найдете проблему, что если вы так, в омут с головой просто, да, окунетесь, нет, поэтому вы очень рационально, вы осторожно, вплоть до того, что даже вот вы можете изучать там гороскоп этой женщины, да, вот вы узнаете, какой у нее знак зодиака, либо же, что ее имя означает.
И вы можете шаг за шагом, очень осторожно так изучать ее, сближаться. Да, вы можете общаться с ней, вы общаетесь, в общем-то, но шаг за шагом. Вы ее зацепили. Вот зацепили, может быть, даже своей такой некой сдержанностью. Эта женщина думает о вас, конечно же. Я уже проговорила, что она флиртует с вами периодически. Она пытается как-то вот у вас мелькать перед глазами, но, естественно, это не просто так. Вы ее зацепили как мужчина. Ей с вами приятно, комфортно даже общаться. Вот просто, казалось бы, общаться. Поскольку вы вот интересный такой собеседник, она точно так с открытым ртом вас может слушать, она может просить советы, но вот что, ей нужна от вас любовь, ей нужна взаимность. Ей очень импонирует то, что вы умный мужчина, это 100%. Ей очень импонирует то, что вы такой вот добряк, который всегда всем поможет, всегда всех выслушает, да, вот протянете руку помощи. Она будет пытаться, опять же, вот хитрость показывает, но это не та хитрость, которая в негативном ключе. Она будет пытаться, ну, как-то по-женскому, вот такая, это добрая, белая хитрость, назовем это так, с вами сближаться. У вас не может получиться очень довольно неплохая такая история любви. Ну, в принципе, что и требовалось доказать. Дом, даже карта дома у нас выпала. Ребят, смотрите, если вы отбросите все свои страхи, сомнения, опасения, вы сможете гордиться этой женщиной и вашими отношениями. Потому что когда вы ее узнаете получше, вы сами, ну, не поверите своим глазам, что бывают такие женщины. Вот во всех смыслах этого слова. Это будет особое состояние вашей души. Вы даже почувствуете, как будто что-то происходит с вами внутри. Вам захочется бежать к ней, вам захочется быть только вдвоем, и больше никто и ничто вам не нужно. Вы сможете, и кто-то захочет, допустим, если есть возможности, вы можете купить свой дом вместе с этой женщиной, да, чтобы жить. Вы можете кто-то пригласить к себе, да, ну, то есть, опять же, у кого какая ситуация, но то, что вы будете планировать совместное проживание, это однозначно. Причем это будет очень такой серьезный подход. Вы обговорите все мелочи, да, вплоть до интерьера, кто, что, как, где должно быть, какая обстановка должна быть там, в комнате, в кухне и так далее. То есть вот эти все мелочи вы не будете эгоистично сами. Вот я сказал, что вот здесь будет стоять диван, да? Нет, вы будете очень-очень с ней в таком классном тандеме, вы будете именно советоваться. Да, решение последнее будете вы, конечно, принимать, но она для вас очень значимый человечек, поэтому ну, вы не сможете без нее ничего такого важного сделать. Это не говорит о том, что вы там подкаблучником станете. Нет. Просто вы будете с ней советоваться, как с любимой женщиной. Знаете, вот вы будете возвращаться в воспоминания, в те отношения, которые у вас когда-то были, и вы будете волей-неволей, но сравнивать с отношениями с этой женщиной. И, конечно, сравнение будет не в пользу ваших прежних женщин. Ну, посмотрите, снова у нас карта дома. Хоть смотрите, вы даже станете более финансово обеспеченным. У кого-то проиграется, что вы можете действительно поменять работу, может быть, заняться своим делом. Эта женщина принесет вам счастье, удачу и покой в вашу жизнь. Баланс. Вот наступит то самое гармоничное ощущение, которое так необходимо многим людям. Потому что бывает, вроде бы женщина есть, но какие-то эмоциональные качели, да, ты не знаешь, сегодня она в настроении, завтра она не в настроении, что будет, как будет, тебе страшно идти домой, да, в каком настроении она тебя встретит. Ну, то есть, эта женщина даст вам именно гармонию, покой, уют. С ней
С ней можно будет даже похвастаться. Я думаю, даже кто-то из вас может и так в тесном мальчишеском своем кругу, да, перед друзьями вы можете похвастать, да, рассказать какие-то моменты, вот какая у вас классная женщина, какая она хозяйка, какая она добрая, там, какая она нежная и так далее. Будут моменты зависти даже от ваших друзей-приятелей, потому что у них такой женщины нет. Вы сможете с ней смело гордиться, потому что она, она поможет вам вот расслабиться, вот поможет быть таким, какой вы есть, без каких-то страхов и сомнений. Раньше у вас такого ощущения не было. Раньше вы, возможно, даже вот приходили домой, особенно когда ваши отношения начинали портиться, но вы шли как к тигру в клетку, да, вот нападет, не нападет. Здесь будет совершенно другая история. Здесь тепло, уют, поддержка. Здесь можно просто расслабиться и сказать: дорогая, мне сегодня так хреново, да? Там какие-то проблемы, что-то где-то болит. И вы знаете, что она на вас не нападет, она включит всю женственность, обаяние, там, она и пожалеет, и обнимет, и поддержит, и так далее. Вот с ней вы получите то, чего не получают, к сожалению, многие люди. Поэтому, мои хорошие, эта женщина, вот награда, это награда просто от высших сил. Таких людей нужно беречь, таких людей нужно ценить, потому что на каждом углу они точно не валяются. С этой женщиной вы обретете то ощущение счастья, гармонии и покоя, о котором вы давно мечтали, но так не могли найти. Причем давненько вы могли искать уже женщину, но все не то и все не те. Да? Все вокруг продуманные, какие-то вот то деньги им подавать, то мерседесы, то еще что-то. А эта женщина, вот вы будете с ней, знаете, настолько на одной волне, вы можете даже чувствовать с ней на расстоянии перепады настроения. Вот, допустим, ей там плохо, либо она не в духе, вы ощущаете, будучи даже где-то там на работе, да, либо в отъезде, вы чувствуете, что что-то с ней происходит. Это настолько сильная такая ментальная связь, которая, ну, в общем-то, довольно редко бывает. Но я уверена, что вы сможете сделать все правильно. Вы будете беречь, ценить друг с другом эту женщину, которая уже думает о вас и только о вас, и вы очень нужны друг другу. Вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями, и всем пока!